Мишин Олег Анатольевич. Олег, рассказывай, что произошло этой ночью. Значит, приехал в Ровно, ехал в Хуст, до дядьки еду, до своего. Ну, там у меня в Хусте родственники мои живут. Значит, что там произошло, я не помню. Попал в больницу вчера вечером. С больницы, значит, забрала милиция. Меня. Начали избивать, мотивируя тем, что... Ты на Майдане коктейли Молотова кидал в э, наших бойцов, ну, в Беркут. Вот. Начали избивать, душили. Ну, что еще там? Душили, издевались, как хотели. Ну, в принципе, забрали деньги, что были там при себе. Протез выбили Гл глазом, Растоптал этот протез. Э, сотрудник милиции. А как они выглядели, ты помнишь? Да, они в красных беретах, в милицейской форме были, на УАЗике вчера забрали. Э, привезли улица у Пушкина, mm -hmm. я этот райотдел так и не знаю, привезли, оттуда потом выгнали меня. И прям в том районе тебя и... и... били? и там, э, ну издевались, как говорится. А где, прям вот ну, в поле или где-то под метрами Нет, э, там как заходишь, вот где дежурная часть, вот э, в этой, в дежурной части. Они что-то говорили про это? Э, они говорили, ты с Майдана, и, а ты с Киева, ты кидал коктейли Молотова, сколько ты коктейли Молотова кидал, били ногами. Вот, а били? По голове били. Вот. Ну. Хотя, то задерживали, и, протокол составляли какой-то, что-то подписывали? Ничего не подписывал, ничего не составляли против и меня. Не и не меня. Не и не сегодня не я... В подъезде там пересидел до утра хотел написать заявление но ну, заявление они приняли у меня там этот дежурный который был он и ночью был вот. он вышел начал кому-то звонить там сейчас приедут говорит с тобой разберутся что начали там угрожать мне такое ну, угрозы я оттуда ушел хотел пойти в прокуратуру ну зашел как, украинский дом, народный дом, народный дом э, К самообороне обратился Вот так, вот так А как ну, ты попал в больницу? Я вот этого не помню, как ну, что, Ты про... там, ты, ты пьянствовал ты Где-то гулял, тебя побили ну, что Нет, -то я что -то... выпил две бутылки пива И все, и вышел Дальше ничего не помню Помню уже в больнице, когда э, Там меня закрыли в какую-то комнату Вот А потом уже открыли двери, уже стояла милиция и Но милиция... Не сюда, сюда Нет, не сюда. Я не знаю, какая, я просто аж не отсюда, я не знаю, какая больница и как. Начали, первый вопрос задали, когда я им показал свое посвящение, я вам зараз покажу, посвящение Евромайдану, самооборона. Вот. Они начали издеваться, начали бить. Вот, коктейли Молотова. Этот сотрудник милиции, который бил, который растоптал мой протест, он начал говорить о том, что... А как он Такой здоровый дядька в красном берете. Вот, у... ну, милицейская машина, как обычно, все в это самое. Задав... Здандо... Это когда выводили, он ударил меня с ноги, говорит, сколько коктейлей молотого ты кидал вверх. Вот. Он ударил меня с ноги, вот сюда в голову, протез выпал, и он на него наступил. Ну и все, начал там. Ну и так дальше издевали. Начали душить, изначально душили, брали за горло, и сейчас, ой, сейчас Немного уже, как говорится, отошел, и горло болит, э, хватали за горло, пытались поставить меня на колени. Вот, проси прощения, у нас там начали, ну так, издевались э, в том плане, как... А ты сможешь их опознать, этих милиционеров? Да, да, да я их могу опознать. Хорошо, я, я расскажу пару кадров.